Рассказ Якова Штерна, глава 1. Робинзоны по контракту. Конец лета, а погода как у нас в Архангельске, хотя мы и на 13 градусов южнее. Стоящий на верхней палубе возле спущенного трапа радиотелеграфист парохода «Нептун». Яков Штерн зябко поежился, чувствуя, как промозглая сырость знаменитого лондонского тумана просачивается под теплый морской бушлат. Да, конечно, самое правильное при такой погоде спуститься в каюту, как делают пассажиры, и свободные от вахты члены экипажа, или засесть в радиорубку и слушать эфир. Но сейчас как-то не до этого. Душа не на месте. Ведь под погрузку у одного из причалов на задворках лондонского порта они встали еще утром, а сейчас уже почти полдень. И, как пояснил Старпом на обычную задержку, из-за бумажной волокиты происходящее совершенно не похоже, особенно если учесть, что вскоре после отбытия капитана на берег на причале появился полицейский пост. С чего бы это, ведь вроде все тихо, а им только и надо, что загрузиться и прямой курс на Хайфу в землю обетованную. Или все же полиция не по их душу? Хорошо, если так. А вообще пренеприятнейшее это занятие в 3-й раз за жизнь страну менять. Россия, Германия, теперь вот подмандатная британская территория Палестина. Хотя про Россию и про Архангельск, где родился и рос до 5 лет, он, если честно, мало что помнит. Больше по рассказам родителей. Ведь с далекого 1919 года, когда прапорщик медицинской службы русской императорской армии Иосиф Штерн буквально чудом на одном из последних английских войсковых транспортов вывез из захваченной гражданской войной России семью, прошло без малого 1,5 десятка лет. Так что у нас в Архангельске это по большей части не про него. Он скорее гамбуржец, нежели архангелогородец. Но как бы там ни было, жизнь на новой родине в Германии, где осели как носители немецко-еврейской фамилии, была, в общем-то, неплохой, несмотря на то, что жить пришлось в проигравшей войну стране. Но врачи, а особенно с огромным опытом военно-полевой медицины, нужны везде, потому и не бедствовали. Все изменилось в 1933 году, когда победу на очередных выборах в Рейхстаг одержала НСДАП, то есть Национал-социалистическая рабочая партия. И тут началось. Ограничения, касающиеся евреев, посыпались как из рога изобилия. Причем по сравнению с Российской империей, где ограничения шли по религиозной составляющей, а крестившийся еврей становился более-менее свободным, здесь главным критерием стало не вероисповедание, а именно национальность, независимо от того, являлся ли человек иудеем, христианином или вообще атеистом. Есть еврейская кровь, значит, не немец и вообще не человек, а существо второго сорта, унтерменш. И последствия не заставили себя долго ждать. Яков почувствовал, как внутри начинает закипать бессильная ярость. Вот ведь, год в университете доучиться не дали, выгнали. И из аэроклуба тоже. Но тут-то хоть полегче. 200 часов налета и все его. Никуда не денутся, как и знания радиотехники. А вот кому нужен в Палестине геолог, недоучка? Говорил же отец: «Сынок, учись на доктора. Всегда себя прокормишь. Люди болели, болеют и болеть будут. А горные породы и окаменелости – так это в свободное от работы время. Или врачом в геологическую экспедицию, совмещая полезное с приятным. Но что имеем, то имеем. И как бы и этого не лишиться. А то уже больше 2 часов прошло, а капитана все нет. И чувство тревоги не отпускает, как тогда 2 месяца назад, когда к ним совершенно неожиданно зашел будущий тесть, капитан дальнего плавания Карл Фишман. Ну или по-родственному просто дядя Карл, и почти с порога заявил: «Уезжать нам из Германии надо, и чем быстрее, тем лучше». Сказанное было настолько неожиданным, что родители буквально впали в ступор, а дядя Карл, не дожидаясь какой-либо ответной реакции с матросской прямотой, продолжил, изливая душу. Тут, Езев, со мной большая неприятность приключилась. Он пристально посмотрел на отца, как бы ища у того моральной поддержки, не только как у будущего родственника, но и как у человека, тоже прошедшего войну, пусть и на другой стороне. Я сегодня в порту своего бывшего сослуживца встретил. Воевали вместе. Он, оказывается, снова во флот Криксмарине вернулся. Лучше бы не встречал. Увидел, обрадовался. Думал, в кабачке. Посидим, Ютландию вспомним. А он мне даже руки не подал.
Глянул как на пустое место и заявил, что не пристало ему чистокровному арийца, какому-то там унтерменшу, руку подавать. А ведь если бы не я, его бы давно рыбы обглодали. Так я ему и сказал, и еще про крест за Ютландию напомнил. А он мне ответил, что служить арийцам для унтерменша есть святая самой природой определенная обязанность, а из креста я вообще могу пулю отлить, и ей же и застрелиться, если мне все происходящее в Германии не по нраву. На том и разошлись. Ну не свинья ли? Как есть, свинья, согласился отец, но Карл из-за одного случая. Мало ли на свете свиней неблагодарных, и чтобы вот так разом все бросить. Не из-за одного случая Еся, не из-за одного, вмешалась в разговор мама. Ты что, газет не читаешь? Или забыл, что Яша у нас в университете больше не учится, и не потому что лодырь или олух царя небесного, а потому что... Да не забыл я, не забыл, отмахнулся отец, и газеты тоже читаю. Только вот я еще не забыл, как и с чем мы сюда прибыли. И снова переезжать. А мне ведь далеко уже не 25, и даже не 30, чтобы в клинике по 2 смены как бык пахать. Да и не вечно же этому дерганому неврастеннику рейхсканцлером быть. Может, еще и обойдется. Ну ты Россию вспомни, там для нас, евреев, тоже не медом намазано было, и ничего жили. «Не обойдется, Езев, не обойдется», — прервал монолог отца дядя Карл. «Я ведь, когда эту неблагодарную свинью встретил, не по служебной надобности, в порту оказался. Сам же знаешь, у меня отпуск. Еще одного своего сослуживца провожал. В Аргентину. Насовсем. Он после войны в политическую полицию служить пошел. С 33-го года в гестапо». «В гестапо», — изумился отец. «Не знал, Карл, что у тебя такие связи?» «Да нет, у меня в гестапо связи», — дядя Карл сделал паузу. «Он сам на меня вышел, а до этого лет 15 даст тебя теть, с ней виделись. Я даже поначалу удивился, очень, когда про его переезд в Аргентину услышал. С чего бы это ему человеку с таким положением и статусом, и вдруг в эмиграцию, в чужие края счастье искать? А он мне такое рассказал, волосы дыбом встали. В общем, если коротко, Езев, то все сейчас происходящее простым битьем стекол не кончится. И даже ваши российские и еврейские погромы, как детская забава, покажутся. Нас всех под нож решили пустить. Причем решение с самого верха. И неважно, кто ты, ортодоксальный иудей, или вот как я, предки которого лет 200 назад крестились, и который уже в большей степени немец, чем еврей, вспоминающий о Боге, лишь когда уж очень сильно штормит. Ничего в расчет брать не будут. Окончательное решение еврейского вопроса. Так он мне и сказал. Ну а поскольку ему чистокровному немцу, а теперь еще и арийцу ни в чем подобном принимать участие категорически не хочется, он и решил за океан в Аргентину подальше отсюда перебраться, и мне того же посоветовал. И чтобы других, кого знаю, обо всем предупредил. Останутся, умрут. Вот такие у меня, Юзеф, новости. Не убавить, не прибавить. Да действительно, Карл, не убавить, не прибавить, согласился отец. А потом, тяжело вздохнув, сказал, как отрезал. Уезжаем. Гестапо, это серьезно. На этом вопрос с отъездом из Германии был решен бесповоротно и окончательно. Осталось лишь выбрать новую страну проживания, но с этим определились довольно быстро, остановившись на Палестине, так как за океаном беженцев из Германии особо никто не ждет, тем более в свете бушующей в североамериканских Соединенных Штатах экономического кризиса. А переезжать в одну из соседних с Германией европейских стран было бессмысленно, так как не было никакой гарантии, что возвращенная нацистами антисемитская волна не докатится, и туда причем в ближайшее время. А Палестина, пусть и подмандатная британская территория, но все же историческая родина всех евреев. Данная Богом народу Израиля земля обетованная. Дальше бежать некуда. С того памятного разговора прошло 2 месяца, в течение которых случилось 2 весьма примечательных события. Во-первых, дочка дяди Карла, урожденная Гретхен Фишман, стала Гретой Штерн. А во-вторых, в порту Гамбурга бросил якорь грузопассажирский пароход под английским флагом, но с нанятый капитаном Карлом Фишманом немецкой командой, в состав которой вошли судовой врач и радиотелеграфист Иосиф и Яков Штерны, отец и сын. Идея отправиться к новому месту жительства не в качестве рядовых пассажиров, а на собственном зафрактованном судне возникла чисто случайно, когда отец обратил внимание, что среди их будущих попутчиков столько моряков, что хоть судоходную компанию на линии Гамбург-Палестина открывай.
Слушай, Дизев, а это мысль. Тут же загорелся идеей дядя Карл. Правда, до судоходной компании нам еще далеко, но вот на один полноценный экипаж народу вполне хватает. А пароход в Англии нанять можно. Есть у меня среди английских судовладельцев связи. Тем более Палестина – это подмандатная британская территория. Им это выгодно, и еще он на секунду задумался. А давайте, если все получится, я вас обеих в экипаж возьму. Радиотелеграфистом и врачом. Хотя бы на один рейс. Нормальные деньги заработаете. А то, сами знаете, не фунтов, то у нас после обмена всего ничего меньше, чем кот наплакал. Отказываться от возможности заработать твердую валюту в виде английских фунтов в сложившейся ситуации было просто глупо. А потому согласились без раздумий. Тем более пароход ни парусник лазить по мачтам не придется. Да и капитан, считай, что свой. В случае чего поможет, подскажет. А дальше все пошло как по маслу. Более чем успешные переговоры с судовладельцами о фракте небольшого, но все же приличных размеров грузопассажирского парохода, носящего гордое имя бога моря Нептуна. Переход из Лондона в Гамбург за пассажирами и частью груза. Новый переход до Лондона, где всего лишь только и осталось что дозагрузиться и тут. И тут совершенно непонятным образом пропадает сошедший на берег капитан. А если... Сзади, бесшумно, как это умела делать только она, подошла Грета и, обняв за плечи, разом отогнала мысли обо всем плохом Яша. «Ну что ты тут мерзнешь? Пошли в каюту. Я ведь тоже волнуюсь, но ждать-то можно и в тепле». «Можно, конечно», — согласился Яков, вот только. Совершенно неожиданно из пелены, все еще висящего над пристанью тумана, будто призрак, вынырнул дядя Карл и буквально взлетел по трапу на палубу. «Ждете?» «Ждем. А ты где столько времени был?» — начала Грета. «Мы уже с мамой». «Где был, скоро узнаете», — отмахнулся дядя Карл. «На борту все спокойно». «Происшествий не было, гер-капитан», — доложил Яков. «Ни у нас, ни поблизости. Если вы про полицию, то она тут уже часа 2 дежурит. Просто приехали и стоят». Что же, вполне ожидаемо вздохнул дядя Карл и каким-то упавшим голосом произнес. «Яша, зови отца и оба в мою каюту. Поговорить надо. Мы, похоже, влипли и очень серьезно». «Карл, а там климат то хоть не как в Гренландии». Отец вопросительно посмотрел на растерянного и как будто в одночасье постаревшего дядю Карла. «Нет, Езеф, как в Норвегии. Был я там по молодости еще до войны. Жить можно. Но не о том речь. Что люди, про все узнав, скажут? Нам с тобой, Езеф, нам. Ведь это же мы с тобой все затеяли. Всех собрали, а вместо Палестины». А ничего хорошего, вздохнул отец. Вот только какой у нас выбор. Нас же, считай, что к стенке приперли. Вот именно Езеф к стенке. Дядя Карл вскочил и забегал по каюте. Да у меня вообще во время разговора сложилось стойкое впечатление, что все это временное ограничение на въезд в Палестину. А вот об этом Карл никому не терпящим возражения тоном заявил отец. Потому что, во-первых, мы не знаем всего, а в Палестине действительно неспокойно, и местные арабы крайне недовольны еврейской репатриацией. И тогда мы должны господам-англичанам в ножки поклониться за то, что они нам вот такой вариант предложили. А во-вторых, даже если ты и прав. И что? Что делать-то будем? Премьер-министру или самому королю петицию с протестом пошлем? Рассказать тебе, куда эту петицию отправят, или сам с одного раза догадаешься? Ну, а если шуметь начнем, так полиция на причале. И тогда уж точно всех скопом в Германию отправят. А ты, Карл, назад в Третий Рейх хочешь? Я не хочу. И вот поэтому, когда с людьми говорить будем, не на этом акцент делать надо, а именно на том, что сами ничего не знали, и что все произошедшее – банальная превратность судьбы. Ну, не повезло нам всем. Просто не повезло, и предложенный нам со стороны англичан выход самый лучший и единственно правильный. Тем более контракт всего на 5 лет, что вполне по-божески. Да действительно, по-божески мысленно согласился Яков. Интуиция, буквально кричавшая об надвигающихся неприятностях, снова не обманула. Ибо в связи с недовольством местного арабского населения власти Великобритании оказались вынуждены временно приостановить репатриацию евреев в Палестину, о чем и был поставлен в известность капитан парохода «Нептун» Карл Фишман в конторе судоходной компании представителем британских иммиграционных властей.
Но исходя из ситуации, сложившейся с 300 находящимися на борту парохода «Нептун» еврейскими репатриантами и понимая их тяжелое, практически бедственное положение, представитель британских иммиграционных властей предложил всем желающим заключить с ВМФ Великобритании 5-летний контракт о работе в качестве гражданского вспомогательного персонала будущей английской военно-морской базы на Оклендских островах. Для тех, кто слаб в географии 250 миль южнее Новой Зеландии. Задача на удивление простая – жить на самом большом из островов Оклендского архипелага и оказывать всяческую помощь в случае захода на острова кораблей Великобритании и дружественных ее стран. А если учесть, что корабли Великобритании и дружественных ей стран в данном районе Тихого океана бывают крайне редко, то делать придется чуть больше, чем ничего. Как говорят в России, работа не бей лежачего. Вот именно согласился отец, когда Яков назвал еще одну причину, почему подписать контракт с Рояль Неви все-таки стоит. Ведь по сути что получается? Живем своей общиной, тихо, мирно рыбку ловим, огородики выращивает, а банковский счет растет. Да и вообще отец сделал паузу. У меня такое чувство, что история начинает повторяться. В каком смысле, не понял дядя Карл? Езев, ты о чем? А о том отец снова сделал паузу, что лет 300 назад один наш предок, ну не совсем предок, а родственник по боковой линии Исаак Штерн, загорелся идеей создать в Австралии еврейскую колонию. Она же тогда была совершенно не заселена. Снарядил 4 галеона – Авраам, Моисей, Давид, Макомеми, Соломон и отплыл из Гамбурга. И, как я понимаю, до Австралии не дошли. «Не дошли, Карл, не дошли», — вздохнул отец. «А то бы мы сейчас, возможно, жили в совершенно другом мире. Последняя весть от них из Капштадта, то есть из Кейптауна пришла. Ну, то, что до Австралии не дошли, это неудивительно вынес свое авторитетное резюме профессионального моряка дядя Карл. Галеон не пароход, но идея была стоящая». «Карл, ты что задумал?» – насторожился отец. «Пока ничего, но мало ли как жизнь повернуться может». Дядя Карл впервые за время разговора улыбнулся. А впрочем, он глянул на часы. «Собираем всех на верхней палубе. Что народ скажет? И будем надеяться, что до полиции дело не дойдет. А по сеянии относительно возможного недовольства с предъявлением претензий организаторам коллективного переезда в Палестину не оправдались. То ли сказался шок от происходящего, то ли всем сразу стало понятно, что протестовать бесполезно, и надо довольствоваться малым. Но так или иначе, дежуривший на причале наряд полиции остался без работы, а желающих отказаться подписать контракт с военно-морским флотом в Великобритании не нашлось. И все снова пошло как по маслу. Сначала на борт для оформления бумаг прибыл уполномоченный офицер флота. Потом, что немало всех удивило, теперь уже вспомогательным служащим Королевского военно-морского флота было выплачено причитающееся жалование за 3 месяца вперед, как пояснил оформлявший бумаги офицер за весь период перехода Нептуна из Лондона до Оклендских островов. Ну и как вишенка на торте был разрешен сход на берег всем желающим для производства закупок, необходимых для жизни на островах Оклендского архипелага, личных вещей и предметов первой необходимости. А чтобы никто из сошедших на берег не заблудился в незнакомом городе и не задержал отплытие прямо к причалу, были поданы несколько больших двухэтажных автобусов. Чудо да и только. Но как бы там ни было, во второй половине дня полностью загруженный сельхозоборудованием для австралийских и новозеландских фермеров и осевший по самую ватерлинию Нептун вышел из устья Темзы на просторы Северного моря, взяв курс в сторону Ла-Манша. Дальний морской переход из Лондона до затерянных в просторах Тихого океана Оклендских островов начался. Глава 2. Рейдер против рейдера или дубиной по хребту. «Это еще что?» Резкий все поглощающий треск радиопомех, в одно мгновение заглушивший все звуки эфира, неприятно ударил по ушам. Не иначе гроза подходит. Яков, уменьшив громкость, покрутил верньер настройки. И какая сильная! Помехи по всем диапазонам. Надо доложить вахтенным и отключиться, а то как бы... Внезапно дверь распахнулась, и в радиорубку буквально влетел дядя Карл. «Связь с Окото-Святой Еленой! Быстро! Передай! Пароход Нептун. Находимся под угрозой атаки немецкой подводной лодки. Требует остановиться для досмотра. Подозрение в перевозке рабов.
Перемена обстановки оказалась столь стремительной, что Яков от всего происходящего буквально впал в ступор, а потом, выдавливая из себя каждое слово, произнес: «Не могу. Гер-капитан. Нет связи. Помехи на всех волнах. Гроза близко». «Гроза? Какая гроза?» Дядя Карл схватил наушники, пару секунд вслушивался в эфир, а потом безапелляционным тоном произнес: «Это не гроза. Они эфир глушат, чтобы мы помощь не вызвали. Яша, за мной!» В рубке, кроме вахтенных, оказались еще старпом и боцман. Причем все, за исключением стоящего у штурвала рулевого, наблюдали через боковой иллюминатор левого борта, идущую параллельным курсом, не более чем в кабель-ТВ, подводную лодку, над рубкой которой развивался флаг со свастикой, явственно свидетельствующий о национальной принадлежности этой хищницы глубин. Связи нет, помощи не будет. Они эфир глушат. Радиотелеграфист, свидетель. Дядя Карл кивнул в ту сторону Якова и после короткой паузы продолжил: «Передайте флажками. Вас поняли. Ложимся в дрейф. Готовы принять досмотровую партию. А мы их встретим». «Гер-капитан, вы что хотите?» — начал было старпом. «Да!» — буквально взревел дядя Карл. «Это война! И она в 33-м началась. Они нас сначала ограбят, потом утопят и концы в воду. Так что выполнять. А если кто боится, так я за все лично перед англичанами отвечу». «Карл, помощь нужна?» — поинтересовался боцман, на лице которого заиграла улыбка, скорее похожая на оскал хищника. «Нужна, Изя, будешь наводить». Дядя Карл тоже улыбнулся. «И людей с палубы убрать, чтобы не мешались». «Так вот, значит, какая тут сельхозтехника?» Яков, которого тоже взяли в помощь, стоя возле открытой двери установленного на палубе грузового контейнера, со смешанными чувствами наблюдал за тем, как ветераны Кайзерлихтмарини готовят к бою одну из двух спрятанных внутри револьверных пушек Гочкиса. Да, конечно, с одной стороны он, как и они все остальные, контракт с Рояль Неви о зачислении в состав гражданского вспомогательного персонала подписал, а с другой военный флот есть военный флот, и нечто подобное, в общем-то, и следовало ожидать, вот только как нападех то. «Что? Страшно?» Дядя Карл высунулся из контейнера. «Немного», — честно признался Яков. «Мне тоже. Но тут главное, чтобы до паники не дошло, а остальное...» Он глянул на уже начавшую замедлять ход подводную лодку. «Значит так, Яша, как только ляжем сдарить его в дрейф, по моей команде, открываешь и держишь вторую дверь, а мы с Изи их сталью нафаршируем. Подлодка, не линкор, ее наших 4,7 за глаза хватит. И уши закрой, а то оглохнешь. Все понял?» «Все, гер-капитан. Выполняй». А между тем события шли своим чередом, и, выполняя требования военного корабля Третьего рейха, английский грузопассажирский пароход «Нептун», застопорив машину, лег в дрейф, отдал шторм, трап, готовый принять досмотровую партию. Полная покорность судьбе и признание права сильного, если бы не пара пушек внутри установленного на верхней палубе, ничем с виду не примечательного грузового контейнера, позволяющий вести огонь по оба борта, в одночасье превративший безобидный гражданский пароход в подобие рейдера, способного внезапным ударом своей замаскированной артиллерии отправить на дно куда более хорошо вооруженного и защищенного противника. Ну что же они там тянут? Яков был весь как на иголках. Уже и в дрейф легли. Из-под лодки шлюпку спускают. Или что? То с пушкой. И тут услышал: «Открывай!» Распахнуть дверь контейнера. Секунда. Еще полсекунды, чтобы зажать уши. Как раз вовремя. Грохот выстрела довольно неслабо. Ударил даже по закрытым ушам. А на корпусе подлодки в районе рубки сверкнула вспышка взрыва. «Есть попадание!» Еще выстрел, еще одно попадание, затем еще и еще. Ослепительная вспышка, страшный грохот и разломившаяся надвое из-за внутреннего взрыва подлодка, высоко задрав нос и корму, в считанные мгновения исчезает под водой. «Яша, ты как? Осколками не зацепила?» «Нет, не зацепила». «Ну и хорошо», — дядя Карл улыбнулся. «Удачно, в снарядный погреб попали». «Более чем», — согласился боцман. «Карл, шлюпку спускать будем». «Обязательно, Изя, обязательно. Трофей собрать надо. Может, что интересное всплывет. Надо же хотя бы попытаться понять, чего это вдруг на нас такую охоту устроили». «Карл,
Ты. Нет, Генрих, дьявол морской, по твою душу. Дядя Карл расплылся в улыбке голодного крокодила. Что, не ожидал, что вот так снова встретимся? Вижу, не ожидал. А зря. Земля, то она, Генрих, круглая. А Господь, он все видит. Ну и как тебе бронебойный в снарядный погреб от унтерменшей? Впечатляет? Отправленная за сбором трофеев шлюпка совершенно неожиданно обнаружила среди держащихся на воде, благодаря надетым спасательным жилетам, трупов членов досмотровой группы одного, хотя и оглушенного, но живого. Причем не абы кого, а бывшего сослуживца дяди Карла, чуть более 3 месяцев назад посоветовавшего ему застрелиться, отлив пулю из полученного за ютландское сражение Железного Креста. И вот теперь на палубе, при огромном скоплении зрителей, разворачивалось потрясающее зрелище, достойное самой высокой оценки театральных критиков, с той лишь разницей, что оба актера в этом представлении играли себя. Дамы и господа, позвольте представить. Дядя Карл ткнул пальцем в пленного. Генрих, мой бывший сослуживец, действующий офицер Криксмарине, член СС, чистокровный ариец и свинья неблагодарная, которому я жизнь спас, а он мне при нашей последней встрече даже руки не подал, а из креста за Ютландию посоветовал пулю сделать, и ей же, как унтерменшу, застрелиться. А теперь еще и пират. Какой пират, Карл? Это вы. Вы пираты, неожиданно взвыл пленный. Оказание сопротивления военному кораблю Германии. Его потопление из замаскированного оружия, установленного на борту гражданского парохода. Это что? Не пиратство? Самооборона, с нажимом в голосе произнес дядя Карл. Пушки никто не прятал. Палубный груз в грузовых контейнерах, имущество ВМФ Великобритании, как и многое другое. И все, по коносаменту. А то, что мы одной из них воспользовались, да, отрицать не стану. Так же, как и ты, думаю, Генрих, тоже не станешь отрицать, что не мы первые по вам стрельбу открыли, а именно вы от нас под угрозой применения оружия потребовали остановиться и принять досмотровую партию. Якобы у нас на борту рабы. Вы бы нас еще в контрабанде живых мамонтов обвинили. И уж чего совсем не надо было делать, так это эфир глушить. Сразу себя выдали. Но мы отвлеклись. Дядя Карл глянул пленному прямо в глаза. «Хоть ты меня, Генрих, тогда и обидел сильно, но я счеты сводить не стану. Правду расскажешь. Кто нас ограбить и потопить приказал, будешь жить. Передам тебя англичанам. А нет, прикажу вздернуть на грузовой стреле, как пирата на рее. Выбирай». Приказа на грабеж не было, упавшим голосом заявил пленный. «Только потопить, торпедировать, и чтобы никто не выжил. Чей приказ, не знаю, а с грабежом. Идея капитана была. Он от своего знакомого таможенника слышал, что евреи, уезжая, пытаются золото контрабандой провозить. Ну и решил. Творческое исполнение приказа, прокомментировал дядя Карл. Правильно. Чего добру пропадать. Лучше уж меж собой поделить. По-братски, чем на дно. А океан он большой, кто узнает. Только вот насчет золота, Генрих, капитан ваш просчитался. Нет у нас золота, совсем нет, ни крупинки. Не знаю, как там у других было, а с нас перед выездом только что шкуру не содрали. Еще что сказать можешь? Нет. Но, Карл, ты обещал. Обещал, Быща. Выполню, только уж ты извини, Генрих. Но придется тебе под замком до самой Новой Зеландии посидеть. А по-другому никак. Но передать английской контрразведке единственного оставшегося в живых из экипажа уничтоженной пиратской подводной лодки не получилось, ибо через пару часов он тихо скончался, находясь под охраной в одной из кают, а проведенное вскрытие показало, что причиной смерти стала не полученная при взрыве подлодки контузия, а обыкновенный инфаркт. Слушай, Езев, я, конечно, в твоем диагнозе не сомневаюсь и медзаключение к рапорту по всей форме приложу, но чтобы моряк-подводник и от простого инфаркта. Разговор происходил в узком кругу, в каюте капитана, за кружечкой ароматного баварского вскоре после скоротечных похорон пленного, труп которого банально выбросили за борт без какого-либо погребального обряда, как и положено пирату. Не простого, Карл, а вызванного сильными душевными переживаниями. Ты себя вспомни. Каково тебе было, когда твой сослуживец, которому ты жизнь спас, тебя с грязью смешал? Ночь не спал, чё? Честно признался дядя Карл.
Вот и тут так же, с той лишь разницей, что он и ему подобные нас за людей вообще не считают, и по их представлениям это даже не грабеж был, а просто забрать свое. А им вместо золота дубиной по хребту. И главное, от кого? Да, тут, пожалуй, Езев, ты прав, согласился дядя Карл. Любого инфаркта хватит, ведь почти что по Лермонтову получилось. Как это там у него? Не вынесла душа поэта, подсказал Яков. Точно, Яша. Точней и не скажешь. И хотя Генрих поэтом никогда не был. А меня сейчас, Карл, другое больше всего беспокоит. Вступил в разговор боцман. Почему на нас охоту устроили? Перехват подлодкой иностранного грузопассажирского парохода в мирное время с категоричным приказом потопить, не оставляя следов. А зачем? Чтобы 300 евреев на дно отправить. Прости, не верю. Так же, как и в то, что все это из-за того, что кто-то из наших перед отплытием этому дерганому ефрейтору в пиво плюнул. В пиво плюнул. Возникла секундная пауза, после чего все присутствующие буквально подавились смехом. «Ну, и версия у тебя Изя, хотя я бы от такого не отказался», наконец, перестав смеяться, заявил дядя Карл. «А если серьезно, нет у нас на борту спецгруза, если ты про это, кроме нас самих». «Нас самих? В каком смысле, Карл?» — не понял боцман. «Объясни». «Объясню. Это, конечно, только моя версия, но...» Дядя Карл некоторое время молчал, собираясь с мыслями. А уж очень со всей логикой событий согласуется. Начну с того, что мне еще в Англии, когда нам всем предложили контракт с Королевским флотом подписать, это очень странным показалось. Ведь мы же фактически иностранцы, пусть и будущие жители подмандатной британской территории. А контрразведка нас проверяла. Да, контракт в гражданский вспомогательный персонал, но военного флота. Изя, военного. А ведь должна была. Согласился боцман, чуть не поперхнувшись пивом от такого откровения. Если только у англичан. Он попытался схватиться за соломинку. Не знаю, пожал плечами дядя Карл. Может и так, но только сомнительно. Сейчас не времена парусного флота, когда матросов по кабакам из разного рода забулдык набирали. Но это еще не самое странное. А контракт? Оказывать всяческую помощь кораблям Великобритании и дружественных ей стран. Но какую? Конкретики нет. А ведь для выполнения каких-либо, даже самых простых работ по обслуживанию кораблей, специалисты нужны. Много у нас таких, не считая экипажа. По пальцам одной руки пересчитать можно. А контракт предложили всем без исключения. И из гуманных соображений дядя Карл залпом допил оставшееся в кружке пива. Так я, Изя, не вчера родился, и что почем в жизни знаю. Не стали бы англичане, даже из самых лучших побуждений, на службу во флот неумех брать. Могли бы, к примеру, в Индию или еще какую свою колонию тех, кто им не подошел, отправить, раз Палестина пока закрыта. «И что ты предполагаешь, Карл?» – насторожился боцман. «А то», – наставительным тоном заявил дядя Карл, что, если учесть наличие в контракте только двух абсолютно четких условий – срока и места службы, а еще очень хорошего жалования, которое не вспомогательному гражданскому персоналу, а кадровому составу флота платить должны, то вся эта военно-морская база, на которую нас англичане служить определили, из нас самих только и будет состоять, да, нас самих, с очень простой задачей – в военное время не допускать захода вражеских рейдеров на Оклендские острова. Англичане ведь к новой войне с Германией готовятся. А ты, Эмден, и другие ему подобные рейдеры вспомни. Что они во время прошлой войны творили? А теперь так не выйдет, чтобы возле какого-нибудь необитаемого островка в тихой бухточке отстояться. Англичане все острова такими же, как мы, заселят. И им польза, и нам есть где жить, пока Палестина закрыта. Вот потому-то и вооружение сразу выдали, чтобы потом в спешке не завозить. А бывших пехотинцев и артиллеристов среди пассажиров полно. Ну, а то, что никто из нас на сторону Германии не перейдет, так это, сам понимаешь, без какой-либо контрразведки ясно. Нас логично. — согласился боцман. «Только вот, Карл, непонятно, зачем было подлодку на перехват посылать, если Абвер даже про все эти планы англичан пронюхал. Ну, потопили бы нас, и что? Других бы желающих, в том числе и из евреев, не нашлось. Нашлось бы, и немало», — согласился дядя Карл.
Только здесь, как я понимаю, Изя, политика. Не мог этот, как ты правильно сказал, дерганый ефрейтор такого пережить, чтобы мы, а то само евреи, хоть и пока с помощью англичан ему зубы показывать стали. Мне тут Езев много чего про свою молодость в России порассказывал, про то, как он в еврейском отряде самообороны был. Полезный опыт. Ну, надо же. Яков удивленно посмотрел на отца. А ведь дома об этом ни слова, ни полслового. Полезный, но не самый приятный. Подознанно вздохнул отец, перехватив удивленный взгляд Якова. Никогда не задумывался, сынок, почему это мы в Архангельске за чертой оседлости оказались? Что будем делать, Карл? Напомнил о бренной реальности боцман. Ведь если они вторую лодку пошлют... Не пошлют. С абсолютной уверенностью в голосе заявил дядя Карл. Океан большой, и найти нас не так-то просто. Это во-первых. Во-вторых, подлодок у Германии не так много. А в-третьих, после такого позорного провала из-за обычной жадности, это уж совсем не в своем уме надо быть. Пиратское нападение немецкой подводной лодки на мирный английский пароход с еврейскими иммигрантами. Считай, что беженцами. Громкий международный скандал обеспечен. А на Святой Елене уже знают. Яша шифрограмму отправил. Правда, конечно, еще не факт, что англичане все случившееся обнародовать захотят, но как бы там ни было, пара лишних очков в политике мы им обеспечили. Будем надеяться, что и нас не забудут. Слушай, Карл, а у нас, кроме 2 пушек, еще что? Не будь есть. Боцман вопросительно посмотрел на дядю Карла. Или это он сделал паузу? Нет, Изя, уже не секрет. Дядя Карл улыбнулся. Секретом все это было до сегодняшнего дня, а теперь смысла скрывать не вижу. Кроме пушек, еще 500 винтовок Спрингфилд 1903 года и пара пулеметов Льюис. Все новое, в масле. По самоносаменту, как и пушки, имущество ВМФ Великобритании. Предназначено для вооружения охраны будущей военно-морской базы. Как с патронами... 1000 ящиков, солидно резюмировал боцман. Ни на один бой хватит. А что в большом контейнере на корме? Поинтересовался Яков, которого давно разбирало любопытство. Уж больно тот был странным, не похожим на другие, явно сделанный для перевозки чего-то конкретного. Не броневик ли случайно, или даже 2? Предположил покончивший с очередной кружкой пива отец. Размеры позволяют. Нет, Езев не угадал нас. Такой тяжести палуба не выдержит. Там. Дядя Карл хитро подмигнул Якову. Гидроплан, разведчик. Гидроплан, разведчик. Яков был крайне удивлен. А он-то думал, что с небом надолго распрощался. Ведь если в Палестине еще можно было надеяться найти что-то похожее на аэроклуб, то на Оклендских островах... А тут такая удача. Правда, конечно, еще не факт, что ему на разведывательном самолете летать разрешат. Он же не пилот королевских ВВС. Но с другой стороны, неспроста же при подписании контракта офицер-вербовщик во всех подробностях, на чем летал и сколько на лет, выспрашивал. Уж точно не любопытство ради, а стало быть... «И бензин есть, и масло, и запчасти, и вообще все, что надо», продолжил тоном змея-искусителя дядя Карл. «Вижу, как глазки загорелись. А поскольку ты, Яша, среди нас один пилот, то думаю, что по прибытии англичане тебе предложат дополнение к контракту подписать. Тем более по коносаменту. Это опять же не разведчик, а самолет связи. Никаких юридических казусов городить не надо. Карл, так может в таком случае... «Англичане нам для береговой охраны эсминец выделят», – оживился боцман. «А то что же получается? Летчик при деле, сухопутные тоже. Им винтовки и пушки с пулеметом, а нам, морякам». «Ну, на эсминец ты, Изя, зря рот разеваешь», – усмехнулся дядя Карл. «Не дадут. Не забывай, что мы все гражданский вспомогательный персонал. Но идея стоящая. Даже если англичане ни о чем таком сейчас и не помышляют, то их на эту мысль натолкнуть надо. Правда, просить не эсминец, и даже не раумбот. Раумбот, налище, морской бронекатер. А какую? Не-нибудь рыболовную посудину. У нас же много кто из команды в свое время на рыбаках ходил. «Есть уж такие», — подтвердил боцман. «Ачи в случае войны пару замаскированных пушек на нос и корму такого рыбака. И готовый крюшип». «И я о том же», — подтвердил дядя Карл. «Ну, тогда за это и выпьем», — расплылся в улыбке боцман. «И вообще, за все хорошее».
«Согласен», кивнул дядя Карл. «За наш будущий маленький флот, за всех нас, за все хорошее. А еще...» Он вдруг посерьезнел. «За то, чтобы, несмотря ни на что, новой войны все же не случилось. А то мне и прошлой на всю оставшуюся жизнь хватит». Глава 3. «Исчезнувшие! Яша, просыпайся!» «А? Что?» Яков с трудом открыл слепающиеся глаза. Каюта была слабо освещена пробивающейся через зашторенный иллюминатор полоской света. А его будил... боцман? Сон, как рукой сняло. Чтобы боцмана вестовым посылать. Он же не матрос. Что случилось? «Тише, остальных разбудишь», – прошептал боцман. «Капитан зовет. Одевайся и быстро в рубку». «Слушаюсь, гер боцман». Яков стал поспешно натягивать матросскую робу. Тем более, что боцман, выполнив обязанности вестового, почему-то не ушел, а так и остался ждать, стоя посреди каюты, являясь тем самым дополнительным подгоняющим фактором. Но самым странным было даже не это, а то, что, судя по освещенности, уже давно наступило утро, если вообще не первая половина дня, но вокруг была тишина, как самой глубокой ночью, когда не спит только вахта. А пассажиры и большая часть команды видят 10-й сон. «Кстати, а сколько времени?» Яков потянулся к часам. «Сейчас утро», – также шепотом произнес боцман, не дав глянуть на циферблат, и тут же без паузы продолжил. «Готов? Пошли, капитан ждет». По пути в рубку никого не встретили, что было вполне нормально для раннего утра. Ненормально было другое. Нептун лежал в дрейфе. А это, если присовокупить сюда боцмана вестового, являвшегося к тому же неофициальным порученцем капитана, наводило на определенные не очень хорошие мысли, что случилось что-то нетривиальное. Но что? Уж точно не поломка машины. Или какая другая авария. Немного поразмыслив, решил Яков. Иначе за ним бы боцмана не послали, ограничившись вахтенным матросом. А что тогда? Еще одна подлодка? Нет, не похоже, боцман слишком спокоен. Или тайная встреча с каким-то английским военным кораблем, а он нужен для установки связи. Похоже на то, если, конечно. А, впрочем, чего гадать, сейчас узнаем. Они вошли в рубку. «Яша, ты как? В порядке? Или отца позвать?» Дядя Карл с тревогой посмотрел на Якова. «Ты что-то совсем бледный». «Не надо», — мотнул головой Яков. «Пусть спит. Вам же врач не понадобился. И вообще, побледнеешь тут от таких новостей. Весь мир наизнанку». Да, конечно, идя вслед за боцманом в рубку, Яков предполагал, что случилось что-то не совсем вписывающееся в обычный ритм жизни. Но услышать, а главное, увидеть такое. А произошло следующее. Чуть больше, чем полчаса назад, а если точно, в 1 час 45 минут по полуночи, прямо по курсу, совершенно внезапно, будто из ниоткуда, возникла полоса плотного, быстро разрастающегося тумана. Несший вахту третий помощник, предположив, что причиной появления тумана может оказаться отколовшийся от ледников Антарктиды айсберг, отдал приказ изменить курс. Но тут картушка магнитного компаса вдруг закрутилась волчком, а в следующее мгновение весь корабль погрузился во тьму, в буквальном смысле этого слова. Обесточенной оказалась не только рубка. Свет погас везде, включая ходовые огни. Но это было всего лишь начало. Пока пытались понять, в чем дело, попутно выслушивая перепуганные доклады из машинного отделения об отсутствии аварийного освещения, чего не должно было быть в принципе, поскольку оно питается от аккумуляторов. Все вокруг засветилось странным, мерцающим, изумрудно-зеленым светом. А у находившихся в рубке вахтенных возникло такое чувство, что Нептун оказался в огромном наполовину заполненном водой тоннеле с вращающимися стенами и сияющих изумрудно-зеленым светом облаков. А потом все исчезло, и наступил день. Сразу, резко, в одно мгновение. Нет, солнце не взошло над горизонтом. Оно просто засияло на небе. И не оно одно. На востоке, прямо по курсу, незатмеваемая ярким солнечным светом, довольно высоко над горизонтом висела огромная, не похожая на Луну, луна, в фазе первой четверти превышая видимый диаметр обычной Луны раз в 20, а возле нее виднелись еще 3 луны поменьше.
также в фазе от месяца до полудиска. Из состояния прострации от всего происходящего, находившихся в рубке, вывело сообщение из машинного отделения о том, что освещение снова работает, после чего окончательно пришедший в себя третий помощник приказал лечь в дрейф и разбудить капитана, который, увидев такое безобразие в окружающем мире, в свою очередь и отдал приказ вызвать в рубку старпома и второго помощника, а также боцмана. По итогам краткого мозгового штурма все присутствующие сошлись во мнении лишь в одном. Большая Луна очень похожа на планету Юпитер, а три маленькие – на Галилеевы спутники – Ио, Европа, Ганимед и Каллисто. Причем какой-то из них либо потерялся по дороге, когда Юпитер летел к земной орбите, либо находится в затмении, а потому не виден. Что же касаемо всего остального, то есть причин случившегося, то тут… Значит так, Яша. Дядя Карл сделал паузу. «Иди в радиорубку и постарайся поймать хоть что-то. Любые новости, потому что...» Он снова сделал паузу. «Происходящее вообще ни на что не похоже. Постараюсь», — кивнул Яков, а про себя подумал, если только после этих протубераций с электричеством радиостанция еще целая. Но вопреки опасениям радиостанция оказалась в рабочем состоянии, а вот эфир молчал. Лишь шуршали радиопомехи, эхо далеких гроз. Причем радиопередачи отсутствовали на всех диапазонах, включая и короткие волны, где эфир забит круглосуточно, и можно услышать радиостанцию, вещающую аж с другой стороны Земли. А тут... Ладно, решил Яков. Отрицательный результат – это тоже результат. И, сняв наушники, направился в рубку. «Ну что, новости есть?» Встретил его вопросом дядя Карл. «Никак нет, гер-капитан, в эфире пусто на всех диапазонах», — развел руками Яков. «А вот у нас не пусто», — заявил дядя Карл с какой-то трагической улыбкой. «И целых 2 новости. Под килем 30 футов, 9 метров. Вместо 3000, это новость первая. А вторая...» Он глубоко вздохнул. «Вода за бортом пресная». «Как пресная?» — не понял Яков. «Как в речке или озере? Вон, сам убедиться можешь». И с этими словами дядя Карл указал взглядом на стоящее посреди рубки ведро с водой. Как оказалось, пока Яков пытался хоть что-то поймать в эфире, вахтенные зря времени не теряли и занялись проверкой приборов мостика на предмет их исправности, что было совсем не лишним, памятуя о происшедших совсем недавно малопонятных событиях, где были нарушены все мыслимые и немыслимые законы природы. Как ни странно, работало все, за исключением эхолота, который как бы тоже работал, но выдавал глубину всего в 30 футов, что скорее соответствовало глубине Азовского или Балтийского морей, нежели глубине океана у побережья Южной Африки. Если, конечно, Нептун случайно не лег в дрейф над вершиной подводной горы, что тоже вполне могло быть. Но, как бы там ни было, для проверки показаний эхолота за борт опустили обычный лот, наспех изготовленный из ведра и куска троса. Глубина оказалась все той же, 30 футов, а вода в ведре пресная, что выяснилось совершенно случайно, когда один из проводивших промеры глубины матросов, удивленный наличием на дне ведра частиц, очень похожих на речную тину, попробовал воду на вкус. «Так мы что, в устье Амазонки?» — изумился Яков, машинально припомнив из школьного курса географии одну необычную особенность этой великой южноамериканской реки, течение которой настолько сильно, что на несколько десятков миль оттесняет вглубь соленую воду океана. «Яша, ты о чем?» Дядя Карл удивленно уставился на Якова. «Какая Амазонка? Мы у Южной Африки. Или ты хочешь сказать...» Но встрявший в разговор боцман не дал ему договорить. «А ведь верно, Карл. Я не знаю, как это могло получиться, но это все объясняет. В смысле, что вода пресная и тина на дне. Амазонка, она широкая. Миль 40, и вода возле устья пресная. Помнишь, мы с тобой 2 года назад в тех краях бывали? Ты еще удивлялся. Река как океан, берегов не видно. Помню, Изя, помню». Издав глубокий вздох облегчения, изрек дядя Карл. «Теперь хоть что-то начинает проясняться. Молодец, Яша. Хорошо географию знаешь». «Так мы же в этом случае над сушей должны были пройти, если по прямой», усомнился в возможности их теперешнего местоположения второй помощник. «Совсем не обязательно, если предположить смещение материков.
— возразил Старпом. «Южная оконечность Африки переместилась в район устья Амазонки, и мы вместе с ней. Или Южная Америка». «Неважно», — прервал Старпома дядя Карл. «Главное, мы теперь хотя бы приблизительно знаем, где находимся, и Земля близко. А уж как там все эти чудеса случились, пускай головастые академики разбираются, им за это зарплату платят». «Гер-капитан, а какой курс?» — напомнил о бренной реальности молчавший до этого времени рулевой. «И лоция нужна, а то при таких глубинах запросто на мель сесть можно. Или по эхолоту пойдем». «Придется», — без особого энтузиазма в голосе заявил дядя Карл. «Лоции Амазонки у нас нет, никто сюда не собирался. Но для начала надо более точно с местоположением определиться. Прикажете спустить мотобот, гер-капитан?» — задал вопрос третий помощник, все еще находившийся на вахте. «Можно, конечно, но долго получится», — немного подумав, заявил дядя Карл. «Пока до берега доберутся, пока ближайшую деревню найдут, пока назад. Так до ночи провозиться можно». И, взглянув на Якова, задал вопрос, который тот уже давно ждал. «Яша, скажи прямо, если гидроплан на воду спустим, на разведку слетать сможешь?» «Только без излишнего героизма. Машина незнакомая, ты на такой не летал. Я не хочу, чтобы Грета вдовой осталась». «Ну так и я не хочу», — Яков улыбнулся. «А слетать смогу. Риска не будет. У меня же 200 часов налета, половина на гидроплане, сами знаете. Погода хорошая, почти штиль. А то, что именно на этой модели не летал, так не особенно важно. Биплан очень устойчив, что наш немецкий, что английский, что американский. Вообще любой. В штопор свалить или на посадке кувыркнуться особый талант нужен. Ладно, лети. Кого с собой возьмешь?» «Никого, во второй кабине груз будет», — пояснил Яков. «Мешок с НЗ, винтовка с патронами и полевая радиостанция на случай вынужденной посадки». «Так, винтовка и радиостанция. Это же из военного груза», — забеспокоился Старпом, всегда отличавшийся повышенной щепетильностью и любовью делать все по правилам. «Как и пушка, из которой мы подлодку топили», — напомнил дядя Карл. «Но тогда господа англичане особого недовольства не проявили. Так что будем надеяться, что и сейчас претензий не будет. Да и гидроплан тоже не частный груз. Все, Яша, иди, готовься». И будем надеяться, дядя Карл сделал паузу, что НЗ тебе не понадобится. Подготовка к вылету не заняла много времени. Спасибо командованию ВМС Великобритании, которое после случая с подлодкой и как следствие раскрытия тайны перевозимого груза не стало возражать против того, чтобы мистер Яков Штерн, заключивший контракт о службе в гражданском вспомогательном персонале Рояль Неви и имеющий к тому же летную подготовку, подробно ознакомился с перевозимым в качестве груза гидропланом. Еще бы! Ему же на нем летать. И это позволило Якову, как говорят механики, перебрать машину по винтику. И вот теперь, облетая Ниптодай-Нептун по широкому кругу с плавным набором высоты шуалей, Яков с удовлетворением вслушивался в работу мотора. Тот работал ровно, без сбоев и завываний, равномерно гудя на взлетном режиме. Что же, не зря старался, окупилось. А высота между тем росла и росла. 100 метров, 150, 200, 250, 300 метров. А вот и берег. Можно считать, что не зря слетал. Вот только. Направив машину к берегу, Яков с удивлением оглядел горизонт. Нет, это была явно не Амазонка, над которой он, правда, никогда до этого не летал и даже никогда в тех краях не был. Но чисто географически. Берег должен был тянуться с востока на запад или с запада на восток, если смотреть по направлению течения этой самой полноводной реки мира. Здесь же берег, плавно изгибаясь к северу и югу, уходил вдаль, насколько хватало глаз, больше всего напоминая побережье морского залива или большого пресноводного озера, в которое с востока. Яков пригляделся. Да, так и есть. То ли втекает, то ли вытекает довольно широкая река. И лишь на западе, до самого горизонта, водная гладь. Однозначно не Амазонка. А что? Великие американские озера или... Ладно, разберемся, решил Яков, беря курс к устью реки. Его задача найти людей. Любое, пусть даже самое крохотное поселение. Да хоть избушку рыбака-отшельника. А где искать людей, как не вдоль русла реки, если побережье этого непонятного озера точно вымерло?
Яков непрестанно крутил головой, пытаясь увидеть, нет, уже даже не пароход и не баржу, а хотя бы рыбацкую лодку. Ну или пирогу индейцев. В конце концов, если это действительно берег одного из великих американских озер. Но все было тщетно. Ничего. Никого. А между тем устье или исток реки быстро приближался. И тут Яков увидел людей. Но не на берегу, а на острове, разделявшем реку на две неравные части. Остров был довольно крупный, с высокими, почти отвесными берегами и плоской, поросшей кустарником вершиной, на которой и находились люди, занимавшиеся какой-то работой. Впрочем, уже не занимавшиеся, а указывающие руками на летевший в их сторону гидроплан. Похоже, авиация, с учетом здешней глуши, была для них в диковинку, хотя по одежде это были явно не индейцы, европейцы. «Уже хорошо», — обрадовался Яков. «Может, кто английский знает или даже немецкий. А это еще что?» Возле берега острова на якорях стояли 4 крупных парусника. Но не стремительные пенители моря, клиперы и немногомачтовые барки, винжамеры, время от времени заходившие в Гамбургский порт, а старые — галеоны 17 века, с низким носом и высокой, богато украшенной кормой, на мачтах которых, Яков глазам своим не поверил, развивались белые флаги с синей шестиугольной звездой, звездой Давида. Евреи. И тут в голове у Якова как будто бы что-то щелкнуло, и он понял все. Это они, исчезнувшие. Пропавшая в 17 веке при переходе в Австралию экспедиция его предка Исаака Штерна. Но как? 300 лет прошло, а они? Разворот, снижение, двигатель на малый газ, поплавки касаются воды. С берега к приводнившемуся и уже сносимому вниз по течению гидроплану полным ходом идет шлюпка. В ней люди в одежде 17 века, а на высокой резной корме галеонов золото о том сияют названия: Авраам, Моисей, Давид, Соломона. Вот так все и было, закончил рассказ Яков. И наступила тишина, нарушаемая лишь едва слышным шипением работающей радиостанции, да жужжанием вездесущих насекомых. А люди? Люди молчали, пытаясь, как и в тот самый первый день в этом мире, принять и осознать случившееся. Ведь подумать только, к ним явились их потомки, живущие через 3 столетия со всеми их удивительными вещами и знаниями, чтобы жить теперь рядом, бок о бок. А дальше? Но долго предаваться размышлениям о случившемся не дал Исаак Штерн, взявший в своей обычной ненавязчивой манере ситуацию под контроль. «На сегодня все текущие работы отменяются, произнес он. «Встречаем наших будущих братьев, колонистов. А вот ни лоцмана, ни лоции у нас нет. Сколько осадка у Нептуна? Сейчас уточню». Яков склонился над радиостанцией. 20 футов, герр Штерн. «Пройдут», — констатировал Абрахам ван Вейден. «На фарватере от 30 до 40 футов». «Ну и отлично». Исаак Штерн улыбнулся. «Начинаем. Герр ван Вейден, вы за старшего». И началась работа. Благо, среди груза галеонов имелось все необходимое, да и опыт какой. Никакой тоже присутствовал еще со времен захода на Тристан да Кунья, а потому управились довольно быстро. Намного быстрее, чем понадобилось Нептуну, идущему малым ходом под эхолотом, чтобы дойти до берега. И вот тут пришлось немного помучиться. В том смысле, что нет ничего хуже, чем ждать, ибо всех по вполне понятной причине разбирало страшное любопытство. Орнитоптер, именуемый гидропланом, видели, работу радиостанции наблюдали. Из многозарядного нарезного штуцера, винтовки Спрингфилд 1903-го, лучший стрелок колонии. Командир морских пехотинцев Аарон Ягер смог с 2000 футов попасть в мишень размером с бычью голову 5 раз из 5. А еще наручные часы Мозер, приведшие, буквально, в детский восторг часовщика Голдфингера. А еще электрический фонарик и бензиновая зажигалка.